Добрый вечер. А теперь о главном. Вчера в Баткене была торжественно открыта дорога из узбекского города Риштан, расположенного на самой кыргызско-узбекской границе, в узбекский анклав Сох, находящийся внутри Кыргызстана. В торжествах приняли участие губернатор Баткенской области Эмирбек Сооналиев и аким Ферганской области Узбекистана Хайрулло Бозоров, а также другие официальные лица. На основной узбекско-кыргызской границе открылся и начал работать пропускной пункт Кайтпас, а на границе анклава Сох КПП Өтюкчу. Дорога была закрыта после жесткого пограничного инцидента, произошедшего 5 января 2013 года. Затем в 2019 году она была открыта в сентябре, но снова закрыта уже через 2 дня. Все это время жителям Соха и Риштана приходилось пользоваться объездной дорогой длиной до 180 километров. По словам главы кыргызского ГКНБ Камчыбека Ташиева, скоро должны открыться и другие КПП Карасу, Пегабад, Ынтымак, Кеңсай и Сейдикум. После государственного визита президента Садыра Джапарова в Ташкент 11-12 марта появились сообщения, что Кыргызстан согласился открыть коридор в анклав Сох, но Ташиев эту информацию опроверг, потому что коридор – это особое понятие. После закрытия дороги Риштан-Сох 8 лет назад Узбекистан тоже закрыл 17 января 2013 года дорогу в Кыргызстан из кыргызского анклава Барак, который располагается почти напротив Аша и Карасу. И его жителям приходилось ездить не через КПП Достук и Маданият, а в объезд, проделывая путь почти в 300 километров. Так что формальный паритет хотя население Барака небольшое. Открытие дороги Риштан-Сох было встречено радостно, особенно с узбекской стороны. На контрольно-пропускных пунктах прошли митинги и торжества. Выступили 2 губернатора. Аким Ферганской области заявил, что уже через 2 недели после встречи в Ташкенте 2 президентов, Шавката Мирзиёева и Садыра Джапарова, предприняты конкретные реальные шаги для урегулирования пограничных вопросов. Для нас, для Ферганской области, это значимое событие. Снимаются прежние ограничения, открываются взаимные сообщения. Граждане могут свободно передвигаться. Те, кто желает, могут передвигаться и по прежнему маршруту через Вадиль. Для таких изменений основой стало политическое решение 2 президентов. Пограничные проблемы всегда очень чувствительные. Если бы культура и правосознание местных жителей и даже руководства, как местного, так и центрального, были достаточно высокими, обитатели анклавов жили бы, например, как граждане 2 районов одного города. Все вместе, только налоги они платят разным государствам. Ташиев предупредил жителей Баткена 15 марта, когда был там, что надо быть готовыми к болезненным решениям. Государственная граница может пройти посередине какого-либо села или рядом с чьим-то огородом. Могут пострадать 5-10 домов в каком-либо селе. 5-10 домов мы можем переселить, мы можем обменять дома или участки 50 человек, или даже разрушить некоторые дома, чтобы провести границу. Поэтому, когда такое произойдет, не поднимайте шума. Соберитесь, жители такого села, обсудите и утихомирьте тех, кто будет поднимать шум. Объясните, что это надо сделать. Необходимо, чтобы было взаимопонимание. Но самое главное – принципиальное желание высшего руководства. Если они хотят навести порядок и настраивать всех других руководителей тоже на это, любые вопросы можно решить. Главы кыргызских родов 200 или 300 лет назад переселяли жителей из Нарына на Иссык-Куль или из Атбаши в Кочкор, и наоборот, без всяких протоколов или ГКНБ. И население довольно спокойно это делало, так как все понимали, что это нужно для общего блага. Наведение порядка на кыргызско-таджикской границе, видимо, будет несколько сложнее, если учесть, что некоторые экс-чиновники, вместо того, чтобы
решать или помогать решать вопросы по существу, переходят на личности. Вопросы делимитации границ с Китаем или Казахстаном тоже были болезненными, но договора подписаны, а границы демаркированы, и все совсем согласились. Это была программа о главном. Ее вел я, Нарын Аип. Всего вам хорошего и до свидания.